Привет, меня зовут Дима, мне 20. И, кажется, я совершил самую большую ошибку в своей жизни. Все началось с этой квартиры. Я нашел ее по дикому объявлению, новостройка на окраине, свежий ремонт, а цена просто смешная. Агент что-то бормотал про срочный отъезд прошлых хозяев. Но я был так счастлив сбежать от соседей-алкашей в общежитии, что отмахнулся от этого, как от ерунды. Моя собственная крепость. Мечта. Первые 2 дня все было мечтой. Я расставлял вещи, заказывал пиццу и наслаждался тишиной. Слишком уж тишиной. В доме-то новом соседей почти не было. А на 3-й день я нашел осколки. Утром на кухне, возле раковины. Разбитый стакан. Я точно помню, что вечером помыл его и поставил на сушку. Наверное, упал ночью от вибрации, подумал я. Хотя никакой вибрации я не слышал. В ту же ночь я проснулся от стука. Негромкого, но очень четкого. Стук раздавался прямо из прихожей.